тарабанит сзади. Ой, проверяем задний сайлентблок от этого амортизатора. Смотрим. Опача, у нас тут уже колотун. Все. Берем вот такой вот сайлентблок, покупаем. Они продаются для сайлентблоков. Если сильно начинает тарабанить, первым делом проверяем нижний сайлентблок амортизатора. Ищем кустарный, который кто-то зробив сайлентблок. Раскручиваем тут один болт, сверху еще одну гайку. Меняем, выбиваем, выпрессовываем, запрессовываем. И никакого стука. Вот и вся проблема заднего стука задней части Nissan Leaf. Берите на заметку. Так, что дает стук? Вот эта втулка, она просто перестает быть цельной с резинкой, и все. Так вот сайлентблок начинает тарабанить довольно жестко. Кажется, будто бы там уже вся ходовая рассыпалась, а это всего лишь эта втулочка. И что вот так вот. Сейчас мы ее выпилим, потом выбьем и присанем новенький сайлентблок. Будет красота. Все, забили, красота. Теперь можно ставить. Смотрим на готовый результат. Да, я знаю, что у меня стойка помятая, но это было когда-то ДТП, но стойка живая и рабочая, поэтому пускай стоит. Готовый результат. В общем, стука нет, сайлентблок отремонтирован, все.